Всем добрый вечер. Я постараюсь не навернуться. Как Я хоть. сегодня по-современному с девайсами, чтобы не сбиться, если что. А, первый стих называется «Мутила». Он был написан после 21 декабря прошлого года. Если помните, это должен быть, был быть Апокалипсис. Вот. Обещанный, обещанный конец сэта. Это когда один вечер заставляет любиться мужчину и слушать земфиру, не дыша эфиром. Для полной картины не хватило солнечных мандаринок. Второй раз за сутки читали стихи. Черт возьми, я и своих-то не читаю, от а того и лажаю каждый раз, выступая в Одессе. Об этом не пишут в прессе, это вам не какая-то месса или причастие. Я могу устроить перформанс и рвать на себе волосы, но читать-то буду по-прежнему в полголоса. <звы> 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 Небо. Оно не серое. Слышишь? Оно не серое. Оно кремовое. Цвета крема. Цвета богемы. Дома. Видишь, у меня нет дома. Тебе это знакомо? Солнце уже зашло, ты пьешь залпом свой стакан с ромом, а мне уже хорошо. Завтра. Чувствуешь свое завтра? У меня есть только сегодня. У меня все так, как ляжет карта. Минуты позже, через час. У меня есть только сейчас. Начиная с нового старта. Платье. Ты сегодня надела платье. Ты отлично смотришься на кровати и без него. Что нужно для счастья? Жизнь. И больше ничего. Веселье. Ты знаешь, что такое веселье. Деньги. бухлое безделье, сплетни и богемы псевдо. Снег под небом бежевого цвета идет не летом. дрожащих произведений, она называется «Ночная». Пожалуйста, послушайте очень внимательно, она мне очень дорого. «Давай я тебя подвезу!» — громко кричит таксист, допуская стёклышко. «Ни мне, ни тебе не нужна глазка!» — В тайне от жены тихо шепчет. Такая красивая, словно сказка. В ответ от милой девочки звучит очередная отмазка. Ей удается успешно выбраться из машины, Денег на дорогу домой просто не было. Нужно же было чем-то затыкать свои дыры. Не дома же сидеть вечерами, а чтобы таксисты ночью денег не предлагали. Надо бы посидеть, чтобы не рвать на себя волосы, чтобы не облысеть. Мой дом здесь. Мне выделяют зубную щетку, произносят имена четко, и протирают стекла в окнах добротно, чтобы я возвращалась. Не пьют водку, закусывая селедкой, не расплачиваются за грех с соткой. Мои живут без оглядки, грешат бесплатно, и чтоб кофе был крепкий и сладкий. Поколение посмотрят. Давай покатывай! сегодня уже поддатая. Не ловкая, не зажатая, я сегодня уже поддатая. Сниму на ночь, кого-то не мило. Вот. Проведу время и криво так, а на утро снова паршиво. Ощущение человечка хилого. Вот оно, счастье счастливое, разложение моральное. Вот она юность смазливая, поколение посмодерна поколение непризвеливое. Придумай что-то новое к списку извращений, которые мы составили, да, и свежих ощущений. Подумай, что меня заставит наслаждаться болью, испытай фантазии на мне своей роли. Заставь меня лежать в ног твоих раздетой на морозе и обливай меня водой, пока я в этой позе. Я буду просить и унижаться, а ты давить меня на кой безумно ухмыляться. Сделай мне больно, сделай мне больно. Ты мой хозяин, я буду довольна, это желание неутолимо. Сделай мне больно, сделай мне, милый, свяжи меня, заткни мне рот, устрой мне харкорпона. Завись своих знакомых всех О, больно, больно, больно. кормишь врачи, а я буду плевать в то время, как ты кончишь. Сделай мне больно, сделай мне больно. Ты мой хозяин, и я буду довольна, и это желание неутолимо. Сделай мне больно, сделай мне, милый. Заставь себя быть тобой и выдри свои сопли. Заставь меня, блядь, испускать неистовые воды. Заставь мне удовольствие дрожать от истязаний. А если нет, тебе не избежать смертельных наказаний.